Ларингитный кашель у ребенка. Симптомы и лечение ларингит. Доктор Комаровский. У грудничков кашель. Антибиотики. Психосоматика. Воспалительный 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 воспалительный. Процесс в гортани проявляется характерным кашлем, который причиняет ребенку сильный дискомфорт и очень беспокоит родителей. При его появлении важно знать, как помочь крохе во время приступа и какими препаратами лечат ларингит. Симптомы гортани может поражаться вследствие воздействия вирусов, переохлаждения, громкого крика, бактерий, аллергенов, табачного дыма и других вредных факторов. Слизистая гортани отекает и краснеет, а голосовые связки могут утолщаться или перестать смыкаться. Вследствие таких изменений ребенок начинает жаловаться на боли в горле, дискомфортные ощущения при глотании, хрипоту или утрату голоса, чувство першения в горле, головную боль, небольшое повышение температуры. Как лечить? В первые дни ларингита лечение направлено на увлажнение ларингитного кашля. Для этого используют обильное питье, увлажнение воздуха, ингаляции, полоскание и другое местное лечение для горла. Сам кашель чаще не устраняют, а лишь стараются сделать его продуктивным. Далее для лучшего отхождения мокроты врач назначает иммуколитики. Чем лечить? Обзор препаратов при сухом ларингитном кашле. Ребенку часто назначаются небулайзерные ингаляции с физраствором и боржоми, а также паровые ингаляции с отварами трав или морской солью. Также эффективны ингаляции через небулайзер с пульмикортом или будесонидом. Эти препараты уменьшают воспаление и расширяют просвет гортани. Если кашель непродуктивный и навязчивый, ребенку могут назначаться, например, или. Однако следует знать, что такие препараты должен назначать лишь врач, так как неверное их применение способно ухудшить состояние малыша. Во многих случаях при ларингите ребенку будет назначен антигистаминный препарат, например, или. Такие средства уменьшают отечность и успокаивают ребенка, но, как и препараты с центральным действием на кашлевый центр, они должны выписываться специалистом. Чтобы устранить першение, зуд и боли, его рекомендуют полоскать. Для лечебных полосканий можно использовать просто теплую воду, в которую добавлена соль и сода, но чаще процедуру проводят с отварами трав, ромашки, айра, семян аниса и антисептическими растворами. Для устранения воспаления и сухости часто используют медикаменты в виде спреев и аэрозолей. Малышам назначают ангелексий. Кроме того, для местного применения подходят и таблетки, которые ребенок должен рассасывать, например, лизобактили. Как только ребенок начинает откашливать мокроту, ему назначают и средства, уменьшающие вязкость слизи в дыхательных путях. Перечень таких средств довольно большой. Чаще используют лекарства с растительной основы, например, сироп или. Также часто назначаются такие препараты, как и подобные. Как устранить приступ кашля? Ларингитный кашель у детей часто появляется в виде приступов. Они очень пугают родителей, особенно если возникают ночью, так как проявляются не только сухим кашлем, но и сильным беспокойством ребенка, а также дыхательной недостаточностью. Если начался такой приступ, родителям нужно постараться отвлечь малыша и успокоить его. Дать попить теплую щелочную жидкость, например, боржоми или молоко с добавлением соды. Опустить ноги ребенка в теплую воду, сделав ножную ванну. Дать доступ свежего воздуха, например, выйти на балкон или открыть окно. Особенности лечения детей до года: чем меньше малыш, тем серьезнее может протекать у него, поэтому медлить с обращением к врачу нельзя. В грудном возрасте заболевание проявляется вялостью, капризностью, сильным кашлем, беспокойством, свистом и во время плача синюшной окраской носогубного треугольника. Болезнь у деток до года опасна частым развитием стеноза, поэтому при ночном приступе кашля родителям грудничка обязательно нужно вызвать скорую помощь. Что делать нельзя? Чтобы состояние ребенка с кашлем не усугубилось, родителям не следует самостоятельно давать ребенку противокашлевые препараты или антигистаминные средства. Такие препараты разрешено дать малышу лишь после консультации педиатра. Парить ноги ребенку или сделать ему горячую ванну. Перегревать горло – это способно увеличить отек. Советы: во время лечения ларингитного кашля ребенок должен беречь горло. Для этого следует исключить вдыхание холодного воздуха и вредных паров, не напрягать голосовые связки криком. Следите, чтобы ребенок вдыхал воздух носом и меньше разговаривал.
Воздух в помещении, где пребывает заболевший ребенок, следует увлажнить. При этом лучшим выходом будет использование увлажнителя. Также необходимо проветривать комнату и чаще делать невлажную уборку. Для увлажнения ларингитного кашля важно давать малышу больше пить. Предлагайте ребенку не кислый морс-компот, молоко с медом, теплый гай, минеральную воду без газа. Также следите за температурой пищи, которую употребляет ребенок с ларингитом. Еда не должна раздражать горло, поэтому не давайте крохи слишком горячие или очень холодные блюда. Посмотрев следующую передачу доктора Комаровского, вы узнаете подробнее про лекарства от кашля. Ларингит. Доктор Комаровский. У грудничков кашель, антибиотики, психосоматика, симптомы. Гортань может поражаться вследствие воздействия вирусов, переохлаждения, громкого крика, бактерий, аллергенов, табачного дыма и других вредных факторов. Слизистая гортань отекает и краснеет, а голосовые связки могут утолщаться или перестать смыкаться. Вследствие таких изменений ребенок начинает жаловаться на боли в горле, дискомфортные ощущения при глотании, хрипоту или утрату голоса, чувство першения в горле, головную боль, небольшое повышение температуры. Как лечить? В первые дни ларингита лечение направлено на увлажнение ларингитного кашля. Для этого используют обильное питье, увлажнение воздуха, ингаляции, полоскание и другое местное лечение для горла. Сам кашель чаще не устраняют, а лишь стараются сделать его продуктивным. Далее для лучшего отхождения мокроты врач назначает иммуколитики. Чем лечить? Обзор препаратов. При сухом ларингитном кашле ребенку часто назначаются небулайзерные ингаляции с физраствором и боржоми, а также паровые ингаляции с отварами трав или морской солью. Также эффективна ингаляция через небулайзер с пульмикортом или будесонидом. Эти препараты уменьшают воспаление и расширяют просвет гортани. Если кашель непродуктивный и навязчивый, ребенку могут назначаться, например, или. Однако следует знать, что такие препараты должен назначать лишь врач, так как неверное их применение способно ухудшить состояние малыша. Во многих случаях при ларингите ребенку будет назначен антигистаминный препарат, например, или. Такие средства уменьшают отечность и успокаивают ребенка, но, как и препараты с центральным действием на кашлевый центр, они должны выписываться специалистом. Чтобы устранить першение, зуд и боли, его рекомендуют полоскать. Для лечебных полосканий можно использовать просто теплую воду, в которую добавлена соль и сода, но чаще процедуру проводят с отварами трав, ромашки, айра, семян аниса и антисептическими растворами. Для устранения воспаления и сухости часто используют медикаменты в виде спреев и аэрозолей. Малышам назначают ангелексий. Кроме того, для местного применения подходят и таблетки, которые ребенок должен рассасывать, например, лизобактили. Как только ребенок начинает откашливать мокроту, ему назначают и средства, уменьшающие вязкость слизи в дыхательных путях. Перечень таких средств довольно большой. Чаще используют лекарства с растительной основы, например, сироп или. Также часто назначаются такие препараты, как и подобные. Как устранить приступ кашля? Ларингитный кашель у детей часто появляется в виде приступов. Они очень пугают родителей, особенно если возникают ночью, так как проявляются не только сухим кашлем, но и сильным беспокойством ребенка, а также дыхательной недостаточностью. Если начался такой приступ, родителям нужно постараться отвлечь малыша и успокоить его. Дать попить теплую щелочную жидкость, например, боржоми или молоко с добавлением соды. Опустить ноги ребенка в теплую воду, сделав ножную ванну. Дать доступ свежего воздуха, например, выйти на балкон или открыть окно. Особенности лечения детей до года. Чем меньше малыш, тем серьезнее может протекать у него, поэтому медлить с обращением к врачу нельзя. В грудном возрасте заболевание проявляется вялостью, капризностью, сильным кашлем, беспокойством, свистом и во время плача синюшной окраской носогубного треугольника. Болезнь у деток до года опасна частым развитием стеноза, поэтому при ночном приступе кашля родителям грудничка обязательно нужно вызвать скорую помощь. Что делать нельзя? Чтобы состояние ребенка с кашлем не усугубилось, родителям не следует самостоятельно давать ребенку противокашлевые препараты или антигистаминные средства. Такие препараты разрешено дать малышу лишь после консультации педиатра. Парить ноги ребенку или сделать ему горячую ванну. Перегревать горло – это способно увеличить отек. Советы: во время лечения ларингитного кашля ребенок должен беречь горло.
Для этого следует исключить вдыхание холодного воздуха и вредных паров, не напрягать голосовые связки криком. Следите, чтобы ребенок вдыхал воздух носом и меньше разговаривал. Воздух в помещении, где пребывает заболевший ребенок, следует увлажнить. При этом лучшим выходом будет использование увлажнителя. Также необходимо проветривать комнату и чаще делать невлажную уборку. Для увлажнения ларингитного кашля важно давать малышу больше пить. Предлагайте ребенку не кислый морс-компот, молоко с медом, теплый гай, минеральную воду без газа. Также следите за температурой пищи, которую употребляет ребенок с ларингитом. Еда не должна раздражать горло, поэтому не давайте крохи слишком горячие или очень холодные блюда. Посмотрев следующую передачу доктора Комаровского, вы узнаете подробнее про лекарства от кашля.